шага дальше в Европу, в Европейский Союз, да, простите за мой ломанный язык, но ваш новый бренд, улыбка, смайл это, прекрасный. прекрасно, я вот ходил по улицам, и я видел много улыбающихся людей. Мы вообще уже третий день здесь, и мы сами мы сами улыбаемся. Нас окружают очень хорошие люди, очень хорошие хозяева этого города. Нам посчастливилось попасть в ваш город именно сегодня, 650 лет годовщина. Да? Я думаю, столько лет Литва дружит с Венецией, потому что она связывает историю. Я вашему меру господину Ройсману, уже говорил, что даже судьба велела нам дружить, потому что Винница сегодня 650, а Панереже сегодня же 510. Мы чуть-чуть помоложе, но, конечно, уже ваши люди приезжают к нам в Паневежье. мы не такой большой город. Покомпактнее. Очень приятное впечатление о вашем городе, потому что видно на руках хозяина, я не знаю, наверное, это мер. Я вижу много инвестиций в инфраструктуру города, то есть площади, то есть улицы.